За 0034 арканами прилетело что? Всем салам, с вами я, Вован. Это новый видеоролик по скрипту за 003. И в этом видеоролике вы увидите то, о чем я даже и не ожидал увидеть. Поэтому присаживайтесь, берите печеньки, а всем приятного просмотра. Новый видеоролик по скрипту за 003. Поехали. Воу-воу-воу. Первый, господи, улов, плюс-минус, который уводит нас в плюс. А именно, это вот эта вот М-ка с одной наклеечкой. Фу. Начинал я свою тему в 12:28, а прилетел в 14:55. Давайте продадим за 6.80. И то, наверное, в минус у нас уходит, ну ладно. Дорогие друзья, what the hell? Посмотрите, ема, что нам прилетело. Что? Это 4 арка. Секундочку. За 0034 арканами прилетело что? Что? Чего? Посмотрите, посмотрите, за 0034 арканами. Охренеть просто, пацаны. Ё-моё, парни. Оу. Еще один уловчик с 4 наклейками, но он, по-моему, не дофул. Да, он за 5. Он прилетел к нам за 5 голды. А мы полетели дальше. Так, дорогие друзья, у нас получается один лоу прайсик за 0034 арканами. Вот такой вот красивая эмочка М16. Потом вторая, это у нас, ну, плюс-минус не дофул, с 4 наклеечками. И третий, это у нас full прайс без наклеечек идет. Собственно, с вами был Вован. Это была очень классная сериечка. Подписываемся на мой телеграм-канал, ссылка на скрипт будет именно там. Поэтому всем спасибо за просмотр, всем пока-пока.